Сейчас мы послушаем, как свистят дроссели в игре Ведьмак 3 на максимальных настройках. Запускаю игру. Ну вот слышно, как игра запустилась, появился открытый игровой мир, и дроссели просто неистово пищат, и когда в комнате абсолютно тихо, просто нереально что делать. Вот для примера я сейчас выхожу из игры. Все, писк дросселя прекратился.